на сегодняшний день мы являемся именно центром, тот, который первоначально создавался. Именно помощь гуманитарной и социально-психологической для переселенца. До 1 октября мы, помимо всего прочего, еще являлись центром регистрации тех людей, которые приезжают. Сейчас регистрацией по постанове Кабинета министров занимается Министерство социальной политики. Мы работаем с теми людьми, которые уже зарегистрированы в Министерстве соцполитики. И для чего это делается? Для того, чтобы те переселенцы, которые приезжают, несли какую-то ответственность за свои действия. То есть человек, который хочет, чтобы ему чем-то помогли, должен все-таки от себя тоже пойти как-то навстречу. Поэтому они приезжают на область, они регистрируются в любом отделении социальной защиты по месту, там где они находятся. После этого они приходят к нам и уже мы оказываем им психологическую, социальную и гуманитарную помощь. А к вам это куда? Мы находимся на Карломарсе 119А, это недалеко от железнодорожного автомобильного вокзала. В свое время почему было выбрано это место? Там рядом транспортная развязка большая. Все люди, которые приезжают к нам в город, они действительно к нам дойти с любой там точки транспортной. Пять минут максимум. Телефончик есть какой-то как для справок или что-то там? Телефончик для справок. Сейчас на скидку не подскажу, я потом позже дам. Ну хорошо, много людей к вам обратилось. На сегодняшний день через нас прошло уже порядка 25 тысяч человек. Основной пик был это август-сентябрь, в день у нас было порядка по 350 человек в день. После того, как ситуация в зоне немножко стабилизировалась, это количество уменьшилось, у нас долгое время было в день от 20 до 30 человек, но в прибывших, которые только в область приехали, к сожалению, последние две недели это количество выросло опять до 100-120 до человек в день. Мало того, в связи с тем, что сейчас идет сильные обстрелы прилегающих к зоне АТО населенных пунктов, сейчас массово выезжают люди, в основном это сейчас Абдеевка, Дебальцево, и в последнее время очень много стало ехать людей, людей с Мариуполя. Да. Да. Поэтому да, да, в основном это выезжает сейчас массово. Сейчас наша администрация занимается массовым вывозом. В основном это правда дети сейчас вывозится на нашу область, наши заведения здравоохранения, управление образования, мы туда их селим без родителей, пока, скажем так, в первую очередь, конечно, вывозим. То есть обл. администрация выделяет транспорт, да, как-то да, как да. Ездят, автобус? Обл. администрация в тесном контакте с нашим э, державным э, управлением надзвичайных ситуаций. И, скажем так, управление там собирает людей, министерство загружает на автобусе и вывозит, направляет их сюда, в нашу область. Естественно, в области на сегодняшний день уже по нашим подсчетам официально около 90 тысяч, неофициально мы думаем где-то 120-130 тысяч человек как минимум находится в области. Поэтому мы стараемся все-таки выполнять функцию транзитной области, принять, обогреть, накормить, дать ему необходимые элементарные вещи и отправить куда-то дальше по Украине, где люди могут какое-то время находиться там. Как вот это вот эти городки, как... А, транзитные центры. На территории области у нас сейчас построено 5 транзитных центров. Это Никополь, Кривой Рог, Павлоград, Днепродзержинск и Днепропетровск. Открытие и заселение будет планируется на 13 февраля. 13 февраля будет представитель немецкой стороны, которые завозили эти домики. Почему не получилось сделать это 1 февраля, как планировалось изначально? К сожалению, была проблема передачи от Министерства надзвичайных ситуаций собственникам на местах эти городки документальные. Из-за того, что не было оформлено документально, нельзя было заключить договора на поставку энергоносителей, воды и электроэнергии. Естественно, нельзя было запустить. И плюс получилось так, что э, была немножко недокомплектация отделочных материалов в этих городки. То есть там не хватало столов, там не хватало какой-то еще внутренней отделки. Из-за этого они были не полностью готовы. Но практически на сегодняшний момент все вопросы решены. Но еще раз говорю о том, что основная функция этих городков транзитные. транзитные. То есть нельзя воспринимать их как э, место постоянного проживания. И все условия по санитарным нормам, даже по европейским, рассчитаны на то, что человек будет находиться там недолгое время. Он приезжает, он там селится, он приходит в себя какое-то время. Мы пытаемся найти ему, где он сможет постоянно находиться, проживать, и тогда отправляем ему больше. Поэтому еще раз через вас обращаюсь ко всем людям, которые сейчас интересуют эти городки, что, дорогие друзья, вы должны понимать, что это городки для временного пребывания. Хорошо, вы сказали 15 февраля, да? 13 Тринадцатого. Это все одновременно. Ну, посол, представитель немецкой страны, побывает во всех этих пяти городках. То есть, как бы одновременно вот они И сколько удастся разместить? Ну, где-то получается в среднем планируется, что около двух тысяч человек будет по всем этим городкам вместе. Хорошо. Значит, транзитные люди, может быть, работают, как с трудоустройством? С трудоустройством на сегодняшний день ситуация такая, что, понимаете, социально незащищенные люди, вот основная масса тех людей, которые к нам проезжают. И где-то порядка 65-66% это пенсионеры, где-то процентов... 15-17 это дети. Если взять в среднем, то трудоспособного населения не больше 20-22%. И опять же, по последним данным, которые занималась наша областная рада, делала специальное изучение тех людей, которые приезжают, в основном это женщины, в основном это женщины с высшим образованием, иногда даже с двумя, в основном это женщины, у которых один-два ребенка. Поэтому таких людей на сегодняшний день действительно трудоустроить довольно-таки проблематично. И это говорит то, что на сегодняшний день официально в фонд занятости по области обратилось порядка 4 тысяч человек всего лишь. То есть количество довольно-таки небольшое. Ну, хорошо. Хорошо, значит... Я... С выплаты, значит, получается, ну понятно, пенсионера оформили, он получает пенсию, там какая-то помощь у детей, кому положено, да? Ну а так, если человек трудоспособный, какая-то помощь выделяется? Что вот на сегодняшний вот. день это самые незащищенные получились люди. Почему? Потому что человек, который был общественно активный, у которого была работа, у которого, может быть, был какой-то небольшой свой бизнес... Он не получает пособия, он не пенсионер, он не получает пособия по многодетности или как мать-одиночка, потому что он рабочий. И есть вероятность того, что если он был более-менее успешный бизнесмен средней руки, что он не имеет права на получение компенсации по оплате коммунальных услуг по постанове Кабинета Министров 505. То есть получается сейчас человек, который там дома был востребован, который приносил прибавочную стоимость и давал стране налоги, он сейчас не получает никаких доплат. Я вам скажу, что из-за того, что это постановление к этим людям относится, скажем так, параллельно, нейтрально, основная масса активных людей не приходит и не регистрируется. Потому что если человек не получает от этой регистрации никакой больше, никакой пользы, а есть вероятность того, что он, скажем так, станет где-то известен кому-то, что он выехал, то эти общественно активные люди стараются просто не приходить и не регистрироваться. И ну, еще такой неприятный вопрос, появились там обиды вроде на волонтеров от переселенцев и вообще, как говорится, на весь мир, что не помогают, не, не, не в той степени, что не доходят к ним там. Вещи, продукты, как выделяют. Ну, можно Я объясню, откуда появляются эти обиды, особенно в последнее время. Во-первых, дорогие друзья, переселенцы зоны АТО, э, с, с момента начала антитеррористической операции э, государство фактически на помощь переселенцам, кроме оплаты коммунальных услуг по постанове 505 с 1 октября не выделило ни копейки. Вся помощь, которая оказывается на сегодняшний день, это помощь, которую принесли граждане Днепропетровщины непосредственно у нас. И последние несколько месяцев это помощь, которую оказывают международные организации. Волонтеры могут раздать и только то, что им кто-то дал. Это не целевые закупки, это не целевые средства, выделяются государством. Каждый день, когда мы выдаем гуманитарную помощь, мы сегодня выдаем материалы, что мы будем выдавать завтра и будем ли что-то выдавать, мы не знаем. У нас нет целевых поставок чего-то. Мы обращаемся ко всем, что нам нужно. Это, это и это, и то, что нам приходит, мы выдаем. Поэтому, когда в нашу сторону выливаются обиды со стороны переселенцев, вот они не дали того, не того, честно говоря, принимать душевно это тяжело, потому что мы пытаемся что-то сделать и выслушивать свою сторону обиды, ну, тяжеловато психологически. А по поводу, почему такие разговоры появились в последние дни, ну, вы, наверное, слышали о том, что у нас на той неделе было три самолета с гуманитарной помощи с Евросоюза, и у нас было с... Днепропетровск. в Днепропетровск прилетели, и четыре трейлера, которые привезли гуманитарную помощь. Но Вся эта помощь, 99% этой помощи были отправлены на Донецкую и Луганскую область. К сожалению, об этом говорилось вслух, и многие переселенцы, которые находятся у нас, задаются нам вопросом, почему пришло столько помощи, вы ничего не выдаете. Еще раз повторюсь, вся эта помощь, почему она пришла в Петровск? Днепропетровск ближайший э, крупный э, административный центр, где есть аэропорты, где работают государственные органы власти, которые смогли принять это Европу, растаможить. И дальше нашими машинами мы это все отправили в Донецкую и Луганскую область. Вы можете сказать, в чем конкретно необходимо сейчас есть? Еще. Необходимость сейчас и всегда это продуктовые наборы. Вот сейчас у нас возникла проблема тем, что нам нечем кормить ту большую массу людей, которая каждый день к нам приходит. Это продукты, это гигиенические всевозможные средства, это детское питание, которое всегда востребовано, и это для детей памперсы. Это то, что нужно всем. Хорошо, ну все-таки существует какая-то четность у вас, что если кто-то вот сколько прыгало, сколько выбрало, сколько раздал. Дело в том, что любая международная организация, которая выдает помощь, она требует очень строгую отчетность. Это почему, когда переселенцы получают помощь, они обязательно указывают свой телефон, указывают свою фамилию, имя, отчество и обязательно расписываются в листах отпускных, что они получили. То есть э, никто не получает помощь просто так из рук в руки. Прежде чем получить эту помощь, человек расписывается за то, что он получил. Почему? Потому что Красный Крест, э, Управление Верховного Комиссара по делам беженцев, э, врачи без границ, the Children, любая международная организация, которая выдает помощь гуманитарную, она с того, кто ее раздает, строго спрашивает, кому эта гуманитарная помощь была то есть они могут позвонить человеку, который там, и спросить, что Получали вы получили, и выращивали. что, да, что да. Да, да. Ну, а вот вот эти вот от наших волонтеров, допустим, городских, которых кто-то что-то принес просто ну, в пакете. Там. То, что от наших волонтеров помощь, она выдается по талонам. Опять же, таки человек переселенец, который зарегистрирован в Петровской области, он получает талоны на гуманитарную помощь. 3, на три раза получения. И как эта помощь выдается? Вот удалось собрать сегодня порошок стирания привезли. Значит, сегодня гуманитарная помощь выдается порошком. Завтра это гречка, значит, завтра это выдается гречка то есть, опять же, из-за того, что нет централизованных поставок, мы гуманитарную помощь мы можем выдать только то, что на сегодняшний день принесли люди. Прошли люди, да? да? Ну а вот этот учет? этот учет, конечно, каждый день то, что выдается, сколько человек. Опять же таки, у нас есть журналы, каждый день, какое количество людей получили гуманитарную помощь, каждый день это фиксируется. Спасибо большое.